Привет, с вами Делкин-самоделкин, и сегодня я покажу, как сделать из бумаги самолетик. Ставим его в противоположную сторону и сгибаем его. Этот угол нужно до этой линии прикасаться. И это тоже. И загибаем его сюда. У вас должно остаться расстояние от сантиметра. Вот. И вот, мы сделали такой самолетик. Для желания вы можете его покрасить или сделать из цветной бумаги, а мы можем испытать его. Летает очень хорошо. Можем еще раз испытать его. На сегодня всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.